Всем привет! Колода у меня сегодня красные и черные бриллианты. И хочется мне сделать еще одно такое видео из старинных раскладов. Стучит, гремит, за порогом стоит, дверь открывает и на порог ступает. Сейчас посмотрим ближайшие события. Ближайшие события. Но как-то интересненько все-таки. Итак, стучит, то есть уже близко. Гремит, совсем близко. За порогом стоит, скоро. Так, дверь открывает. Давайте сюда. Почти свершилось. И на порог ступает. Свершилось. То есть, сейчас посмотрим вот такие события. Итак, уже близко, совсем близко, скоро, почти свершилось и, ну это, свершилось. Так, поехали. Но я сюда уберу немножечко и будем открывать. Итак, что же стучит? А стучит у вас валет трефовый. Ну, это какие-то дела, переезды, поездки, развитие бизнеса. Может быть, человек, вот так, который, ну, вы с ним как бы учитесь, или вы сами ученик, такой как бы, ну, как, знаете, где-то как подмастерье. Вот так. Ну, давайте будем смотреть, в чем. Ну, это, слушайте, вы, возможно, желаете открыть новую дорогу к новому делу. Дело вот такое реально, которое принесет вам хорошенькую прибыль. Серьезную такую задел вообще на будущее, но это как бы стучит. Может, вам реально новая идея в голову придет, или кто-то принесет вам эту новую идею. Вот как-то так. Давай будем развивать вместе. Может, вы вообще тут, так знаете, вне зависимости именно сколько вам лет, и кто к вам постучит. Может, даже очень какой-то молодой человек, который, ну, предложит вам, опять же, какую-то свою идею или вложиться в его идею. Может быть так. Слушайте, ну да, здесь ответственное лицо, поддержка каких-то чиновников, ну, законодательные органы. Вы можете даже как бы зарегистрировать какое-то свое, опять же, прибыльное дельце. Тут как будто бы у вас что-то новое наклевывается по деловому вопросу, по становлению, ну, как бы, вот эти мешки с этим золотом, понимаете, с этими деньгами, вот такое дело идет в вашу жизнь. Десятка бубей, десятка пентаклевая всегда говорит о том, о свершении, о том, что человек, ну, как бы, это очень, как бы, очень, ну, богат. Или такая какая-то, как новая работа, работа в банке. У меня очень часто десятка пентаклевая говорит о каких-то банковских делах. Тем более король здесь, такой человек при должности тоже находится. Ну, или вложение, или когда вы уже как бы откроете счет в банке, к примеру, и сможете ложить туда на свершение вашей мечты, к примеру. Ну, вот какая-то такая идейка. Ну-ка еще. Ну да, это деловой, слушайте, деловой вопрос, рабочие встречи, деловой, ну, опять же, рабочие встречи, но и может быть партнерство. Может быть партнерство. Вот такая ситуация. Здесь что-то хорошенькое, хорошенькое по делу. Ну, это как бы приносит вам радость. Ух ты. Да еще и не прочь
ну, как бы любовная, хорошая любовная встреча, при любовной встрече. Вы знаете, может быть, что открывается Джокер. Вы... Я просто хочу сказать такую тему для вас. Вы в этом деле, если, смотрите, ну, смотрящая женщина, можете затеять какую-то деловую возню, при этом вы можете познакомиться с довольно интересным, импозантным мужчиной, серьезным мужчиной, и у вас при этом еще и возникнет как бы хорошенькая, такое счастливая пара. Просто это солнце, это отличнейшая как бы карта, отличнейший аркан. У вас тут союз. При деловом вопросе открывается любовный союз. Вот такая ситуация у вас. Вот где-то стучит. Стучит. Так, ладно, стучит. Далее, гремит. Совсем близко. Вот это что-то не совсем, конечно, приятненькое, но сейчас будем разбираться. Потому что тройка пиковая — это разочарование, это вмешательство какие-то, это раздоры, это предательство, это проблемы. Слезы, страхи, потери. Вот такая ситуация. Мамочки. Поэтому, может, и будете решать. Время-то. Ну, тройка пик, восьмерка пик при большом расстройстве такие, знаете, закрытая ситуация, какие-то неприятные разговоры, очень серьезные разговоры. При этом, опять же, может касаться как бы этого денежного вопроса, большого куша, выигрыша и больших денег. Может быть, что-то надо будет реально менять с работой, или может быть, ну, понимаете, показывает, что это касается все-таки этой, ну, как бы денежной масти, денежной карты. Может кому-то что-то не понравится. Предательство именно по деньгам или серьезная как бы задержка в чем-то. Конфликты какие-то, ну, то есть, когда к вам придет, возможно, какая-то вот эта мысль или человек, или желание открывать что-то новое, или двигаться куда-то, кому-то это, скорее всего, как бы, ну, не совсем будет нравиться. И кто-то будет выступать, наверное, против, что ли. Вот какая-то такая ситуация. Ну, потому что вы здесь при такой, ну, как бы, печали и определенный дисбаланс, да, слезы, потери какие-то. Мне кажется, вас кто-то захочет сдвинуть. Тут король кубковый выступает. То есть, может быть, смотрите, опять, если для женщины, скорее всего, может это ваша новая увлеченность какой-то идеей не будет нравиться человеку, который, ну, как бы с вами. Может, ваш любимый человек, но он не совсем надежный. Может быть, еще тут такие карты, если уже с ним, то, понимаете, фух, еще больший заплет. Смотрите, потому что если у вас есть такой человек, ну, с вами, любимый, он притом азартен, у вас может возникать здесь такая ситуация, когда проблемы возникают именно из-за этого человека. Но этот же человек из-за этих проблем у вас может, опять же, возникать вот эти новые идеи, куда и что и где взять вот эти деньги.
одно за другим как бы тянется. И вы выйдете совсем, благодаря вот такой тяжелой ситуации, вы выходите на совсем другой уровень, ну как бы, или другую работу, или ну что-то вы меняете, что-то вы открываете. Опять очень хорошее для... Боже ж ты мой. Очень хорошее для вас, но это, ну, проходит через тройку пиковую, ну, проходит, и все. То есть, скорее всего, этому человеку это будет не нравиться. Вот так. Или вы будете уходить, ну, как бы, много времени будут занимать какие-то дела, или еще. Ну, тут как бы постоянный какой-то накал выходит. Вы занялись новым делом, и пошел накал. Но будьте внимательны, здесь все равно предупреждение по этому королю, потому что, в принципе, в колоде... где черви, да, мужчина такой, ну, где-то расхлябанный. Он, как бы, знаете, взрослый малый, или, ну как-то любит развлекаться, ужас. Любит развлекаться и не любит саночки возить. Вот как-то. Или еще как бы за чей-то счет. Ну, то есть, я бы сказала, будьте как бы более внимательны. Но у вас очень хорошее, слушайте, вот туда, куда вы устремляетесь, я думаю, это очень хорошее деловое партнерство. И новый круг, вообще новый круг делов. Ой, людей, господи, вот так. И здесь деловое хорошее партнерство. Ну-ка, я и здесь возьму еще, что это все-таки гремит. Вот тут греметь будет серьезненько. Слушайте, ну, естественно, это пентакли, это движение вперед, справедливость. Стойте на своем. Стойте на своем, идите в, ну, как бы стойте на вот этом острие и открывайте свое будущее. Вы ну, как, не сходите, что ли, с места. Если вы подумали о новой работе, о новом даже увлечении, но здесь то, что приносит деньги, идите именно туда. Оно как бы, вот эти события вокруг крутятся, и вам откроется что-то новое, и оно именно для вас, и этот бизнес для вас, и любовь там вас ждет. Ваш там ждет совсем другая. Даже, говорю, тут показывает какого-то партнера, который есть человек. Это, смотрите еще, где он. Это может быть даже не просто любимый человек. Здесь может быть любой отец, брат, понимаете, взрослый сын. Ну, муж или любимый мужчина. Вот как-то так. Так, смотрим далее. Ой, боже, стучит, гремит. За порогом стоит. То есть уже близко. Совсем близко. Ну вот оно, ваши деловые вопросы, ваши дела. Ну, здесь еще как бы и постоянный рост в карьере, и, ну, как бы опыт, который вы набираете, это естественные переговоры. Так. Развитие проектов. Ну, то есть вы погружаетесь в деловую сферу. В принципе, перемены приближаются. Так. Не любовь приближается. Слушайте, с этими переменами, с этим погружением в эту деловую сферу у вас разные как бы удовольствия по жизни, разные встречи. Встречи могут быть, ну, в хороших местах, вот так, с разными людьми. И, ну, в принципе, это любовные свидания, но если в отношении деловой сферы, то вы будете получать удовольствие от встреч с разными, не то что партнерами, а партнерами именно по открытию
Если это, ну, открытию своего дела или новой работе, может, вы, ну, куда-то будете знакомиться, куда-то как бы, опять же, пойдете отмечать. Но здесь все приятненько. Быстрое развитие. Опять же, деловая дорога. Просто, может быть, начинается что-то с малого. Может быть, ранняя дорога, когда надо будет с утречка вставать. Вот так. Могут быть покупки-продажи. И вы знаете, это действительно как бы, ну, близко, потому что близко. И вы получаете удовольствие, причем огромное удовольствие от этой работы. Ну, или вот этого движения, чем бы вы там ни занимались, этого открытия. Получаете удовольствие. Почему близко? Потому что шестерка бубей, она укорачивает время. Вот если вы думали, к примеру, что надо будет очень много вот по этой жезловой как бы набор опыта вкладываться, учиться или раздвигать, или сеть раскрывать, или еще как-то так, у вас вот эта коммуникация пройдет, ну, с этими людьми, смотрите, встречи у вас постоянно, и тут падали в первом как бы, где у вас стучит, ну, то есть, где близкие события. И ви, як говорять, не встигнете оглянутись. Ну, как бы не успеете обернуться или оглянуться, вот, где-то так. И уже все развивается, как я понимаю. Главное, что мне нравится, знаете, вы, вот чувство здесь радости есть. Вам это нравится, вы получаете удовольствие, что бы там ни происходило. Даже если будет какая-то компания, такая, может быть, знаете, как на работе складывается какой-то круг общения, вы довольствуетесь этим. Сейчас. У вас, слушайте, чтобы у вас действительно здесь очень большой как бы сдерживающий момент. Будет такая ситуация, вот чуть ли не как это, проламываете что-то, вот что-то как бы вас держит и держит и держит, но вы захотите как бы выйти из того состояния, самосправедливость как бы опять за вами. И тут, там, где, в принципе, как я понимаю, вы думали, может быть потеря, вы тут отыгрываете, вы тут находите. Вы тут, слушайте, даже если вам будет казаться, что вы что-то теряете, не, как бы не вздумайте отступать. Ну, может быть, что какие-то вложения, а дадут ли они дивиденды, а будет ли, к примеру, столько, сколько вы хотите. Вот как-то какое-то неверие, возможно, так. Слушайте, вы обретете намного больше. Здесь справедливость и здесь влюбленные. Здесь вас путь ведет именно вот в таком направлении. Здесь соединяйте одно с другим. Именно такая дорога вас выводит на, ну, как бы на новый путь. И мне кажется, что у вас ведут вашу любовь. Так. Ух ты. Вот оно, в принципе, скорее всего, и предупреждало здесь. Ладно, на дороге стоит. Вот она, десятка мечевая. Где она была? Господи. Вот. Сейчас мы разберем. Пусть лежит пока. Пусть пока лежит.
Потому что у вас, по-моему, тут через это ваше дело будет какое-то как крушение. Вы, как я вот проговорилась, мне будете проламывать. Вот так вы, скорее всего, и будете проламывать это как бы свое, ну, рожать свое детище, наверное, или какую-то стену, чтобы это продолбить, чтобы это сделать. Потому что здесь будет сопротивление, и, скорее всего, вот этот человек вас не захочет выпускать. Вот такая, но это как бы неожиданные действия, это при печали, в принципе, такая напряженная карта, она говорит об обмане, о ссорах, вот разного рода, опять же, тут я говорила, будьте внимательны в отношении денег, вот так, не доверяйте, скорее всего, потому что и здесь карта потерь идет. Сейчас посмотрим. Мне показывает, как будто бы вы хотите вырваться, вообще вырваться прям из какого-то круга, из какого-то ада, из одиночества. Как бы тут у вас какой-то союз, и он, этот союз замешан как, что ли, денежный. Ну, как-то так, может быть, как договор какой-то, договор уклали. Сейчас. А вы хотите, смотрите, вы хотите вообще чистой любви. Вы хотите этой любви, открытой любви. И вы к этой любви просто-напросто прям идете напролом, что ли. Но вот сегодня тут нам рассказывают, знаете, непростые события. Но главное, что вы должны прийти к той победе, которая у вас... Ну, видите, опять эта же карта. Стойте на своем. У вас новые возможности, у вас новые встречи, у вас новые как бы новые друзья или новые партнеры или социум какой-то, который вы вообще как бы поменяете вот так. Эти карты повторяются. Эти карты повторяются. Деловое партнерство. Вы двигаетесь в правильном направлении. Вы открываете по чуть-чуть как бы эти двери в новую жизнь. Во-первых, у вас будет еще поддержка. Здесь как доверенное лицо. И вы, вот, если вы, ну, как бы вступаете, что ли, в новую компанию, как я понимаю, в этой компании показывают, что хорошие люди, хорошая поддержка, реальная хорошая поддержка. Как-то близкие, какие-то чистые друзья, они как бы, знаете, это как молодая какая-то энергия. Может, у вас связано вот это дело будет как-то, ну, вот, или коллектив молодых людей. Ну, вот что-то такое. Ну, вот, в принципе, я бы сказала, вот оно и есть. Стойте на своем, потому что кто-то, у кого-то будет большое желание вас приостановить. Вот так, чтобы не было у вас видения, закрыть вам путь. Но опять справедливость на вашей стороне. Может кто-то говорить о потерях каких-то. Может быть еще это, ну, как бы с денежным связано вопросом. Напутствия вам будут давать. Не вкладывайся, ты потеряешь, не делай это. Но здесь карты, в принципе, мечи, которые бьют в цели, вот так уничтожают желание, сдерживают как бы напор ваш, стремление, вот так. А здесь вообще, ну, тоже как бы сдерживающее вообще ваше развитие. Так, что? Дама жезлов, слушайте, а вы, дама трефовая, а вы, смотрите, вы выходите в деловую леди. Я вас поздравляю. Вы проходите вот эту ситуацию, вот эти все прения какие-то, просто это общественная деятельность.
Это вы выходите, ну, как бы на видное положение, вы такая активная женщина. Так. Так, на пороге, ой, дверь открывает, на порог ступает. Свершилось. Вот оно свершилось. Но бойтесь все-таки, слушайте, вот оно, бойтесь предательства, вот оно. У вас в предателях где-то затесался какая-то вот мужская энергия. В принципе, она очень такая, может быть, даже по этим картам склочная, но азартная. Это человек, который желает все себе, родимому. Ну, как-то так. Это он вам будет преграждать этот путь. Но помните, что если вы уже забыли под действием вот этой как бы темной карты, то, что показали в самом начале, вы находите новую любовь в этом содружестве, в этой вашей новой жизни. У вас становление здесь проходит. Вас как личности. Но тут как бы будет, скорее всего, этот человек бить вас по самолюбию. Близкий человек, это черви, близкий, может быть, по крови близкий, по любви, вот как-то так. Кто-то скажет нет, нет, или не выйдет, или будет отговаривать от чего-то. Вот имейте это просто в виду. Ну что, вы на своем месте. Это сигнификация на вас. Мы рассматриваем сейчас даму треф, даму жезловую. Вот так. Это у вас как бы, во-первых, на ближайшее вот это время, где свершилось вот становление такое, уже как бы вы достигаете своей цели. Вы получаете свою зону комфорта. Это финансовая стабильность. Это как бы то, что приносит вам, ну, радость, удовольствие от финансов. Ох. Он пока, как я понимаю, вас не отпускает. Смотрите, что выходит. У вас будет здесь... Поэтому я могу сказать, что вы можете выйти вообще как бы отдельно от этого человека, или разделение имущества, или, ну, как бы переедете, аренда какого-то жилья, к примеру. Ну, вы выходите... в самостоятельное плавание, вот так, отделяетесь, вообще отделяетесь, вот это, опять же говорю, сигнификация на вас, скорее всего, вот от этого человека. Вы для него выходите в бывшее, вы закрываетесь вообще. Этот человек из вас все соки, как бы, что ли, ну, как бы тянет, или какая-то такая ситуация. Неужели... Это раздел имущества. Вы знаете, это раздел имущества, вы выходите в бывшее. И первый вопрос, там серьезный мужчина выходит, судебный, возможно, пристав, понимаете? Вот такая ситуация. Но здесь может быть этот человек действительно ваша семья, ваша родня, близкий человек. У вас, скорее всего, будет разделение имущества.
с этим человеком, вот так. Может быть, опять же, не совсем хорошая ситуация, потому что этот человек или захочет большую долю прибыли какой-то, или то, что имеется уже, ну, как бы, как-то начнет влиять на, или будет стараться влиять на эту вашу ситуацию. Ну, вы проходите через судебное разбирательство. Вот такая ситуация здесь сегодня нам показали. Вот это и закрытая вы, поэтому, скорее всего, и будете, вот они. Вы одновременно и в радости, и в, знаете, при печали таком, при горе и в радости. Вы избавляетесь от нелюбимого, скорее всего, или от душащего вас человека. И при этом вы встречаете совсем другого человека, с которым вы пойдете вот так, родственная душа, и вы пойдете в новую жизнь, в новую любовь. Вы знаете, что я еще могу здесь сказать? Да, вот он светился в конце, как бы. Но это ваша жизнь, и это ваш человек, это ваша пара. Смотрите. Так, сейчас, что я хотела сказать? Сейчас. Возвращаюсь обратно. Раздел имущества. Она была убежала. Король. Джокера. Вы знаете, этот человек может еще каким-то образом стараться воздействовать на вас именно посредством денег или ну вот что-то с бумагами. Что-то с бумагами. Но, скорее всего, вы уже или не будете обращать как бы такое пристального внимания. У вас тут, вот, вот, вы выйдете в эту совершенную пару, новую пару. И вот это, что я хотела сказать, как будто бы вы, разрешая вопрос с одним мужчиной, тут же заключаете как бы вот так через боль, но союз с другим. Можете проходить через такое, знаете, доверенное, опять там, помните, было доверенное лицо, вот как вначале через такое деловое, дружеское общение, и это деловое, дружеское общение приводит вас вот таким к романтическим, к романтику, к встречам таким, и когда вы понимаете, что вы очень близки, ваши встречи более как бы налаживаются, и по справедливости здесь приходит, опять видите, справедливость, тут уже у нас есть высшие арканы, и свадьба. Опять свадьба, но уже император и императрица, влюбленные здесь. Вот такая ситуация. Но пройдете, слушайте, здесь какая-то, ну такая, не совсем приятненькое разбирательство у вас. Не совсем приятненькое разбирательство. Может быть, еще и по первому, как бы, где у вас, вот по первой информации, ну нет, здесь шло что-то такое, как бы в деловом процессе. В деловом. Но если брать уже по энергии, что это жезлы, тогда может быть какой-то такой творческий процесс, который закручивается, это новые знакомства, новые увлечения. Может быть и такая ситуация. Но вот сегодня нам открыли именно такую историю. Такую историю. Здесь вы выходите из просто таких каких-то утяжеленных обстоятельств вашей жизни. Здесь вас как-то, ну, ездит на вас, я не скажу, что ездит. Ну тяжелые. Слушайте, у вас вообще одна черная полоса жизни какая-то. Тяжелая, черная, одни потери. Одни потери, одно страдание, сердце болит, вообще как-то вот такая, я опять открыла эту карту, вот так. Вы тут старались как-то жить, вообще выживать, в принципе. Но вот такие изменения идут в вашу жизнь. Через боль в лучшее, к новой жизни. Вот как-то так. Так что вот такие. Теперь можно как бы совсем в другую сторону посмотреть. То, что как бы близко, чуть-чуть дальше. Вот так.
Так что я надеюсь, что вы разберетесь в этом вопросе, и все-таки ваша дама вот так выходит, дама жезловая, которая решает свой жизненный вопрос. И именно жизненный, потому что здесь как бы такой заплет: дела и любовь. Спасибо вам, надеюсь, вам понравилось. Не огорчайтесь, верьте в лучшее, верьте в свою звезду, в свою любовь. До новых встреч, пока-пока.